Всем привет, с вами Milky Way, и сегодня мы будем вот такие вот вкусные, привкусные кексики готовить в микроволновке. Только посмотрите, как они выглядят внутри. Для этого нам понадобится сахар 45 грамм, ванильный сахар 5 грамм, сливочное масло 40 грамм, яйцо 1 штука, молоко 30 миллилитров, разрыхлитель 3 грамма, мука 100 грамм и 2 силиконовых формочек, диаметр 6 сантиметров. Для начала нам нужно перемешать сливочное масло, ванильный сахар и обычный сахар. Масло с сахаром перетираю, чтобы получилась вот такая однородная масса. Яйцо надо взбить блендером. Потом, когда появится на нем пена, перемешать его с нашим маслом. Взбитое яйцо добавляем в наше масло и перемешиваем. Ничего, если у вас получились такие же комки, как и у меня. Что ж, дальше добавляем разрыхлитель, молоко и муку. И все это перемешиваем. Вот у меня получилась вот такая вот масса. Теперь все это закладываем в наши формочки. По желанию можно присыпать корицей или же тертым шоколадом. Отправляем это все в микроволновку. Старайтесь поставить посередине, чтобы они лучше выпеклись. Ставим на режим «Русская кухня» и ставим тут цифру 3. Нажимаем «Старт». Печется оно всего 8 минут. Когда режим закончился, достаем кексы из микроволновки. Вот такими они получились. Перед тем, как вынимать кексы из формочки, дайте кексам остыть. Вот такие красивые и вкусные кексы у нас получились. Приятного всем аппетита! Вот посмотрите, как они выглядят изнутри. Они очень-очень вкусные, поэтому рекомендую всем. У тех, у кого не такая микроволновка, как у меня, выберите 600 Вт 8 минут. Старт. Когда режим закончился, достаем кексы из микроволновки. Вот такими они получились. Перед тем, как вынимать кексы из формочки, дайте кексам остыть.